отпраздновать весну и показать, какие есть прекрасные искренние романтичные работы у украинских художников. У нас 26 участниц. Это как совершенно молодые, только окончившие академию, или другие вузы, или просто талантливые девочки, до уже признанных и знаменитых. Мы долго отбирали, у нас был открытый конкурс, было более 200 заявок. Каждый год мы наблюдаем весну, и каждый год она все равно нас удивляет, радует, отыгрывает. Вот, а художники – люди, которые чувствуют гораздо все ближе и гораздо больше, чем мы. Бабочки, из металла вырезанные курочки, расписанные акрилом. Марина Ходоковская из серии «Любование цветущей сливы. Зацветает первая сакура. Она не первая, она зацветает в саду императорском. Объявляется начало сезона «Любования цветущей сакуры. А в Украине в этот период идет посадка картошки. И люди смотрят вниз и не видят этого, этой красоты, не замечают. Эти мимолетные мгновения мне хотелось бы обратить на это внимание. Но самое главное, что я хотела сказать, что показать силу наших женщин, которые не боятся взять на себя мужские обязанности. Они сейчас уже стали бизнесменшами, они развиваются. Они не только хотят красавица, они хотят быть еще умными, умными достойными, активными. Ну, завоевывают практически все сферы деятельности Донести красу насправді. Красою і її є. І жінка вона не обов'язково повинна домовитися. Якщо вона має любов до мистецтва, якщо вона відчуває в свою потребу реалізації через мистецтво, вона повинна цим займатися. І сьогоднішня як виставка цьому свідчення, тому що подивіться, хороша професійна виставка, жінки прекрасні художники, художниці скульптори. Виставка протрясающа. Это номер один с этой высоты. Столько актуально. То есть совместить не совмещает. Это...